Привет, мясо ходячее. Думал сбежать от меня? Не получится у тебя. Я комментарии твоих подписчиков видел. Советы, видишь ли, давали тебе. Ха. Не знаю, где ты интернет взял. Я даже футбол посмотреть не могу. Батя, это ты что ли? Для тебя я могу быть и батей, и мамой, и дедом, и даже последним шансом выжить. А-а-а! Сиди молча. Увижу еще один репортаж твой в интернете. Сразу же накажу, понял? Понял, батя. Пойду рыбку пожарю.